Жена бывшего акима Алматы Виктора Храпунова, Лейла, в своем Facebook показывает, как ей и мужу живется в Швейцарии, куда пара эмигрировала в 2008 году. В 2014 году ряд СМИ сообщил, что Лейла и Виктор развелись. Однако, судя по Facebook, эта информация не соответствует действительности. В Швейцарии, как и в Германии, завтрак, обед и ужин по расписанию. Схема всегда сохраняется, без оглядки на происходящие события. Говорят, что скорее события подгонят под правила, а не наоборот. Вот и мы, следуя этому прекрасному стандарту, обрели собственную схему выходных дней, которой счастливо неукоснительно следовать. А схема такова: завтрак, прогулка от 5 километров и больше, салон чайфури, радостные встречи с внуками, обед. И день удался, пишет Лейла, прилагая фото с мужем. Красивая пара, аха, какая женщина. Катрин Денев и Виктор Храпунов. А где Лейла Храпунова? Сыплются восторженные комментарии. Фотография еды занимает в Facebook Лейла не последнее место. Встреча Курбан Аид с женевским акцентом, в кальвинистско-минималистском стиле, написала Лейла, поздравив подписчиков со священным праздником. 9 декабря Госсовет Франции отказал в экстрадиции беглого политика Мухтара Аблязова. Семья Храпуновых отпраздновала это событие. Женева, 9 декабря 21:00. Празднуем торжество справедливости. Решение Госсовета Франции. В моей жизни цифра 9 всегда ассоциировалась с счастливым числом, и сегодня счастливая цифра не подкачала, а счастливила многих. Решила посмотреть в интернет, какие известные события происходят в мире 9 декабря, и вы удивитесь. Оказалось, что 9 декабря – это Международный день борьбы с коррупцией, информировала Лейла. 1 ноября 2007 года Виктор Храпунов, занимавший должность министра по чрезвычайным ситуациям РК, отправлен в отставку в связи с незаконным выделением им земельных участков на водоохранных территориях Алматы, за допущенные нарушения в бытность акимом. После скандала с незаконной застройкой предгорья Алматы, в 2007 году эмигрировал в Швейцарию. В 2009 и 2011 годах члены семьи Храпуновых фигурировали в списках 300 самых богатых жителей Швейцарии по версии журнала «Билан», с состоянием в 300-400 миллионах швейцарских франков. По данным следствия за 2011 год, Храпуновы вывезли из страны 48 миллионов долларов и 7,7 миллионов евро. Лейла Бекетова и Виктор Храпунов поженились в 1998 году. У пары 3 детей и 5 внуков. Дети Лейлы от первого брака взяли фамилию отчима. Дочь Лейлы от первого брака – Эльвира Храпунова Абельмадани. Согласно данным на официальном сайте Лейлы, Эльвира родилась в 1979 году. Занимается бизнесом. Она получила образование в Швейцарии, в области менеджмента и связи с общественностью. Эльвира проживала в Швейцарии с 1994 по 2010 год. В настоящее время вместе с супругом и 2 детьми живет в США. Сыновья. Ильяс Храпунов родился в 1984 году. Также является бизнесменом. В частности, он работает в сфере международного консалтинга. Он получил образование в сфере менеджмента, международного права и финансов. Женат на Мадине Аблязовой, дочери Мухтара Аблязова. Даниэль Храпунов – единственный общий ребенок Лейлы и Виктора, 1996 года рождения. В настоящее время учится в Швейцарии.